Город Омск, Россия, вот откуда? Киевская область Била Церковь. О чем разговариваете? Об истории. А вы о чем? А тема обыватель. Какую сторону выбрали для обывательских тем? Я тут три страны стоит. Сразу три. Ну так, Украину зачем выбрали? Ну так посмеяться не украинцы. Ну давайте смейтесь, я вам пальчик смотрите, покажу, вы можете посмеяться. <laughs> ну вот вы как историк, допустим, этот Не, <laughs> не думаешь, подождите, <laughs> вы говорите, что вы пришли посмеяться. Давайте же посмеемся Нет, в конце концов. Перебивать. Я вам давайте пальчик я покажу. А зачем вы заканчиваете мне какие-то тексты, смотрите, если вы пришли сюда посмеяться? Я тоже сюда пришел -то посмеяться. Правильно? Ну давайте я посмеемся. Ну, я уже посмеялся. Вы почему не смеетесь? Вам не смешно? Я же еще раз говорю, мы как два мужчины будем вести. Вначале я диалог закончу, ну, монолог, а потом вы скажете. А кто вам сказал, что я ваш монолог должен слушать? Вы пришли сюда посмеяться. Я вам показал пальчик. Вы не захотели посмеяться? Я вместо вас посмеялся. Если можно, не трясите камерой. Очень неудобно это все. Пришел он сюда посмеяться. Ну, посмейся. У вас Иран на футболке не Да, Иран. Почему? Такая футболка. Из Ирана, наверное. Вы откуда? Не из Ирана. Ну, я понял. видно, что Там вы не же из Ирана. написано, что Украина. Ну, я спрашиваю про город, написано. Вы Он не спрашивали некоторые... про город. Не было слова mm -hmm. город. Ну, подвязывайтесь к вам. А что же мне остается делать? Ты ж привязывайся к надписям. Я к словам. Будем цепляться за надписи и за слова. Мне Почему просто, я... я из Киевской области, город Била Церква? Мне просто про надписи я спросил, потому что мне не видно, там Б или это Р. Или это вообще Д. Я поэтому уточню. Успокойся, ты откуда? Я из Красноярска. о чем хочешь пообщаться? не сейчас разговаривали с человеком про СССР, ну, с дедушкой, про СССР, что там было для него. Что там было? Про... Аль. Ну, он рассказывал, что минусы рассказал. А плюсы, тебе чем церкви. интересна тема СССР? Уже нет тут 30 лет СССР. Ну, мне просто стало интересно вам. Не бывает, что ты интерес... интересуешься? История, ну да, немного интересуюсь. И много ты читал по истории? Я немного интересуюсь. А что ты последнее читал по истории, кроме учебника и художественной? Разговаривал что рулетки, я не читаю. А, ты из рулетки узнаешь историю? Не, ну, в... Захожу здесь, смотрю, ага. читаю что в Википедию, не Википедию. Через Википедию сайт... познаешь историю. Ну, пытаюсь еще. И какая тебе Я тема же не... интересная по истории? Я же не претендую на доктора каких-то наук или И что. Кто среди нас нет. тут не претендует? Так какая тебе тема по истории интересна? Да, в принципе, практически любая. Любая? Ну, меня зовут Виталий, к тебе как обращаться? Меня зовут Алексей. Как? Алексей. Алексей. Хорошо, Алексей, так какую тему тебе интересно обсудить по истории? Не знаю, вот где-то 1700 год, и вот чем была нынешняя Украина? В 1700 году? Ну, вот, Поделена, 1700. как минимум между тремя государствами. Государство это Новгородское княжество, Киевское. 1700 и, год? Ну, я просто спрашиваю. Это Российская Меды? Империя уже была. Ну, еще не была, она в 1721 году провозглашена. Ну, Московское царство, речь Посполитая, и Крымское ханство, как минимум. Mm. Угу. У нас был свой Гетьман Мазепа на этот период. Знаешь такого? Mm, да, знаю. А у вас Петр Первый был. Какое ж тут mm -hmm. княжество уже были? Это когда Петр первый война со Швецией, когда Мазепа ударил спину Петру Первому, да? Что значит ударил спину Петру Первому? Он перешел на сторону Карла двенадцатого. Ну, ну, вот так вот у он... нас. Ну, перед Тогда этим, было... правда, Петр Первый ударил спину Мазепе. Но вы об этом плохо знаете, осведомлены. А каким образом? Где а таким. Этом... Ну, есть прекрасный российский историк. Татьяна Таирова Яковлева. Может сейчас прямо набрать. У нее есть книга Мазепа. У нее даже несколько книг по Мазепе. Это ваш российский историк. Санкт-Петербургский университет. Вот почитай. Как Петр Первый собирался ликвидировать гетьманскую власть. Таким образом нарушил каламатские статьи, подписанные сестрой еще Петра Первого и Мазепой. Поэтому Петр Первый первый ударил в спину Мазепе, а российский тоже уже была ответочка. Историк. Да, российский историк Татьяна Таирова Яковлева. Доктор исторических наук. Специалист по Это... Мазепе. Она нашла в Питере архив Мазепе, защитила и кандидатскую, и докторскую на архиве Мазепе. Украинист. Что значит российский Российский историк украинист. Это значит, что живет она в России, гражданин Российской Федерации, а занимается историей Украины. У вас таких историков раз-два и обчелся. У вас фактически никто не занимается историей Украины. Она вынуждена была защищать то ли кандидатскую, то ли докторскую, я уже не помню, в Киеве. Потому что для защиты кандидатской нужен, оп или докторской, оппонент, специалист в этом же периоде и в этом же вопросе. У вас в России не нашлось такого специалиста, который так бы глубоко знал историю Украины, как Таирова Яковлева. Поэтому поехала в Киев, у нас-то историю Украины лученько знают. И у нас были оппоненты для ее защиты. Так вот бывает. Как вы историю увлекаетесь? Я историк по образованию. И по Вы месту историю. работы, да. Вы преподаете? Преподаю, да, в колледже. В ПТУ, как говорят в России. У нас тоже говорят колледж. Что? У нас тоже говорят, говорят колледж. Ну, ПТУ уже давно ликвидированы, колледжи вместо них. И как молодежь тянется к нему? Конечно тянется. <смешно> Так, а ты о чем хотел поговорить? Какую страну ты выбирал, Алексей? Я страну. Ну да. Я пообщаться. А чем тебя так Украина заинтересовала? Ты хочешь я стать я... историком-украинистом? Вообще, Короче, я... людей из Крыма, с Донецка, с и расспрашиваю о них. И шо, они что они рассказывают, как прекрасно им жить под Россией, правильно? Ну, практически все, Практически да. все, ну, естественно. И какой ты из этого делаешь вывод? Что им прекрасно что жить. Им прекрасно жить, ты им веришь. А какие у меня основания не доверять? А те, что они находятся в оккупации, и за лишнее слово, их можно арестовать. Или ты считаешь, что это не оккупация? Алексей. Чат рулетки. Чат рулетки. За да. За Чат рулетки, тут, да. таком... тут блогеры некоторые. И что, так что, ваше, что я почему? понял, да. Так ты считаешь. Крым и часть Украины оккупированы или нет? Нет, ни в коем случае. А почему не оккупированы? Потому что не оккупированы. Но это не аргумент, Алексей. Ну, вам все, наверное, президент рассказал. У меня своя голова как бы на плечах, ты заметил, наверное, что есть, да? Вот Как mm. ты считаешь, почему это не оккупированная территория, а какие это территории? Ну, вот Крым, у него проходил референдум, нет? Не было референдума. Ну, это... вы а, если был, это... а если был, Алексей, скажи, пожалуйста, по какому закону проходил? По, рус... по российскому или по украинскому, Алексей? Ну, просто вы сейчас будете у меня законами, да, вот я смотрю... Естественно, логер... потому что, Алексей, референдум – это процедура, а не просто ты вышел на улицу и какую-то бумажку в какую-то урну кинул. Это процедура. Нужно избирательные комиссии, как формировать, как голосовать. По какому закону, Алексей? Вот я смотрел видеоблогера, который Вот блогера, то есть ты не знаешь закона. Да не вот надо вот мне рассказывать блогера, о видеоблогере. Нет. Я спросил И тебя конкретно, Алексей, вопрос. Могу, Алексей, пожалуйста, знаю, ну посмотри в интернете, по какому закону. Ну в интернете же, ты можешь ты посмотреть. меня заговаривать, зачем? Я вам отвечаю нормально, вы меня начинаете заговаривать. То есть ты не знаешь, по какому закону проведен референдум, а нет, но ну, ты уверен, что он там был, правильно? Что? Смотрите, зачем мне интересоваться запоминать какие-то законы. Действительно, если я просто... Действительно, зачем тебе никак. сказали, никак. что там был референдум? Ты и поверил. А по какому закону тебе не сказали? Забыли сказать. Правильно. Да. Я понял, ну, Алексей. У тебя да. ко мне вопросы есть. Все, это разговор, который да. не а приведет ни Крым, к чему. Крым... Что? Почему Крым тогда не отхватил его назад? как это не отхватил. Мы пытались э, решить этот вопрос мирным путем, дипломатическим путем. Сейчас Где решается Сейчас... в ООН, представляешь, мы 11 да. раз поднимали вопрос об оккупации и незаконной да. аннексии Крыма. Проблемка, ну, была, проблемка была в том, Алешенька, что в Совете Безопасности ООН находится такая страна, как Российская Федерация с правом вето. А она как раз и оккупировала территорию Крыма. И когда мы поднимали вопрос, чтобы Россия прекратила оккупацию Крыма, а Россия говорит, а нас там не было, там вот какой-то же референдум, по какому закону мы не знаем, но он там был, поэтому мы не смогли дипломатическим путем. А сейчас военным путем пытаемся освободить Крым. Туда он прилетает, вчера прилетело. На аэродром какой-то очередной крымский. И так дальше. Идут военные действия, Алешенька. Подтверждает ваши слова. Идет, Але Алешенька, военные действия. Мои слова подтверждает и ООН, и ОБСЕ о том, Но что Крым оккупирован. Понимаешь, Алешенька? Но тебе, зашел, на, тебе на законы нет. наплевать. Ты меня хотел что-то спросить, вот Алешенька. Алё, не тарахти, пожалуйста. Надо. Отдавите документы, чтобы я вот вбил. Вот какой документ, какой документ? ваши слова? Вбивай. Секундочку, я сейчас его открою, этот документ. Вбивай. Так, Минская декларация ОБСЕ 2017 года. Вбивай. Минская декларация ОБСЕ 1917 год. Угу, Минской декларации и резолюции, принятая Парламентской ассамблеей ОБСЕ Минск 5-9 июля 2017 года. Нашел, Какая ска... скачал, сейчас я тебе скажу даже и страницу конечненькую. Страница 37, пункт 18. Берем, открываем страницу 37. Выражается сожаление. Да, по поводу и читаем 18 пункт. Парламентская ассамблея вновь заявляет о своем полном уважении терроритета. 19 пункт, Алешенька, почитай, где написано «осуждает временную оккупацию Крыма, Севастополя и гибридную агрессию против Украины на Донбассе». Вот те документы, которые, с которыми тебя не ознакомили.

Ну, заявление это осуждение временной оккупации основной республики Крым, города Севастополь, Российской Федерации, гибридной агрессии России. Вот тебе за 17-й год, а ты говоришь, не было оккупации, а это нету то ОБСЕ, такой... когда вот оно приезжало и ну, после того, как как бы того, тебе как не они подходит ОБСЕ, да? да? Вот тебе не подходит этот документ. Не подожди, не подожди, Найди я мне другой я документ. Еще не, я еще не прочитал, я еще не а, прочитал. А, читай я до говорю, конца. Это то ОБСЕ, которое приезжает в Не а важно, что оно приезжает, это Организация безопасности а, в Европе, точно, которая точно, четко точно. определила Россию оккупантом и агрессором. Это один из документов. Если захочешь, а, можешь почитать Люксембургскую декларацию ОБСЕ, страница 38. Ванкуверскую декларацию ОБСЕ, 2023 года, страница 28, 39, 71. Вы страна агрессора Алешенька, которая проводит так называемые референдумы по непонятному законодательству, а ты сидишь здесь, отрицаешь, что ты нудакаешь. Ко мне вопросы еще нет. есть, Алешенька? Нет, можете не конечно, я сейчас ко Вопросы ко мне, Алешенька, есть, изучай я говорю, Нет, я сейчас прочитаю. Все, читай. А также Хорошо. я еще тебе говорю, могу написать даже, какие еще декларации тебе почитать. Люксембургская декларация 2019 года, страница 38. Ванкуверская декларация 2023 года. Страница 2839 а в Крыму отключили воду на целый год? А потому нет. что в соответствии... Свет, свет. Я нет. объясняю тебе, Алексей. Есть нет, понятие нет. международное право. И по международному праву, после того, как часть территории... Я же объясняю. Алеш, не перебивай меня, пожалуйста. Ты спросил, я объясняю. Международное право предусматривает что если какая-то страна оккупирует часть территории другой страны, а в данном случае Россия оккупировала часть Украины и Крым, то всю ответственность за водоснабжение, газ, канализацию и так дальше несет, Алешенька, страна-оккупант. А ты невоспитанный мальчик, ты задал вопрос и меня перебиваешь. Я тебе пытаюсь объяснить, но тебе мое объяснение ниже спины, Алешенька. Поэтому я тебе объяснил, что есть понятие международное право, которое ни ты, ни твоя страна не признает, и ответственность за оккупированной территории несет страна оккупант. Алешенька, тебе понятно? Повтори, пожалуйста, что я сказал. Что тебе ты стало понятно? Что я, тебя я тебе четко сказал, что в соответствии с международными документами, ответственность за водоснабжение, газ канализацию и все остальное. Несет страна оккупант. Вот я ответил тебе. Повтори, пожалуйста, что ты понял из моего ответа? У меня основания не Что ты понял из моего ответа, Алешенька? Человека на год. Он говорит: Что ты понял из моего ответа? Мне все равно какой человек? Что тебе там говорил? Россия несет полную ответственность за оккупированные территории в соответствии с международным правом, Алешенька. Тебе об этом не сообщили в твоем Красноярске. Так бывает. Тебя не научили в школе понимать, что такое международное право. Алешенька, у тебя Я есть спросил, еще какие-то вопросы? Есть? Вопросы есть еще ко мне какие-то, Алешенька? Крым, да? Крым, да не надо там ругаться и читать какие-то тексты. Вопросы Я учусь есть? Тебя, учусь, но не буду. Учусь, но не буду. Все, свободен. То есть тебе учишь-учишь, а те как горохом об стенку. Свободен, Алешенька. И он и сам бедный отключился от глубины познания самое себя. О, пан Виталий, привет! Добрый день. Я твой подписник. Дякую. Как до вас вертаться? Меня зовут Богдан. А Вы что тут делаете, Богдан? Шукаю неандертальцев. Понятно, свято вам вас. извините, Можна вас питати щось? Так. Я українець, я з Америки, я не з Росії. Я зрозумів. Святам кажу вас. Вас також можна вам щось сказати? Скажіть щось. Дякую вам за все, що ви робите. Я ну, просто, просто я вам бажаю всього, що ви ну просто ви дуже суперська людина. І дякую, Богдане. Для, для мене ви дуже, дуже, дуже світла і гарна людина. Дякую, і я, я не можу. Я хочу вам побажати всього самого найкращого. І дякую за все. Дякую за, за все, що ви робите. Дякую, Богдане. Удачі. Слава Україні. Героям. Слава Україні і всього-всього-всього-всього самого ліпшого. І можна ще сам показати? Покажіть. это за свистулька такая интересная? Сопилка, это сопілка. Зрозуміло. Ну, понятно. І... И еще можно сейчас показать? Покажи. <laughs> ну, вибачте, я не знаю, вы снимаете, э, э, не снимаете. Э, цей... Я ж не знаю, вы шукаєте этих, я знаю кого. А, можу вам показать а, книжку. 1982 року. Я по ній це словарь. Mm. Ки е, Це Київського. видавництва Радянська школа. Я, Радянська я вірю. Школа. Там воно все одно не видно, так. я вірю. Так, так, так. І я вчу свою а, дівчину по цю по цьому словнику. Не по радянській школи, але по цьому словнику. Розуміло. І ще а, можна сказати. Що... Ну я знаю, хоч... <рістити> <рістити> Ну, я просто дуже радий вас бачити. Ну, я, розумію, я теж радий, дякую. <рістити> ну, я дуже радий вас бачити. А, і ще знаєте, як а, я по всім блогерам ходжу. І по всім е, цим е, дивлюся, і від вас всі вас е, дуже рекомендують, всі вас дуже е, кажуть. Так, е, е, знаєте, як вони кажуть е, до росіян: так, росіянин, ти йди до Воксверта зразу. Вони з ними навіть не церемонію. Якщо вони щось там по історії кажуть, вони кажуть, всі туди, всі туди. Про вас відправляють. І це дуже классно мне дуже подобається. коли вони кажуть ваше ім'я і, ваш канал, це для мене просто як, Спасибо, Дякую, я пішов далі. Удачи. Вам. Спасибо Дякую вам також. Дуже, дуже приємно з вами познайомитись. І... Слава Героям слава. Можете переключаться. Добре. Удачи.